Привет! Сегодня будет обзор на интенсивно восстанавливающую маску носочки для ног от Skin Light. Данную маску я купила за 85 рублей. В упаковке находятся свернутые носочки, внутри которых находится питательная маска. Носочки запаяны, чтобы маска не растекалась, поэтому требуется отрезать запаянную часть. Производитель рекомендует поверх данных носочков надеть теплые носки для лучшего эффекта. В составе маски есть масло перечной мяты, запах которой чувствуется сразу после вскрытия упаковки. Отмечу, что маска немного жжет, вернее покалывает кожу ног. Размер носочков до 40, поэтому девушкам с 41 размером ноги будет немного тесновато. Но это терпимо, проверено на себе. После снятия носочков кожа мягкая, напитанная и увлажненная, но явные грубые шелушения никуда не уйдут. Однако, чтобы устроить себе домашние спа-процедуры, данную маску определенно стоит попробовать, но на вау-эффект рассчитывать не стоит. Если тебе понравилось видео, жду твой царский лайк, а также не забудь подписаться на канал, чтобы не пропустить новые обзоры.